Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни в світі моєї країни України. Ми знову повертаємось до Черкас, древнього мальовничого українського міста на правому березі Дніпра. Саме тут ми знайшли унікальний військовий храм древньолаоської школи кунг фу Шафутфань у перекладі Клан п'яти бойових котів. Це єдиний у Європі храм військових мистецтв. Основаті нашого храму Скубай Володимир Іванович. Він після шестилітнього навчання в Лаосі, древня школі школи Канфуша Футфань, приїхав сюди в Черкаси на славянські землі для того, щоб. возрождать духовность, поднимать здоровье нации, чтобы дать людям мудрость, знания и силу и возможность своей реализации. как учитель говорит миссия носителей высшего знания это дать возможность людям реализации человека, божественной реализации человека на планете земля. Значит, все, что построено в нашем храме, это построено руками учителя и его учеником. Ни один профессионал-строитель не присутствовал. То есть не было людей, которые бы приходили за деньги, что-то строили здесь. Именно все на духовных началах. Люди здесь имеют возможность зарабатывать религиозное начало, менять свою карму, судьбу. Даже общее человеческом плане, то есть человек что-то делает для общества, для кого-то, потому что храм этот строится на века для людей. Учитель всегда говорит нас, что имея силу дракона, нужно накапливать мудрость дракона, иначе эта сила разорвет человека изнутри. Поэтому нужно очень удерживать эм, такой баланс между силой и духовностью, то есть не уходить ни в одну, ни в другую сторону, именно вот духовная и физическая сила, чтобы были находились всегда в гармонии. На основе храма существует школа Конфуша Шахутфань. Это древняя лаосская школа Конфу, которой по истории семь тысяч лет. Значит, те люди, которые приходят к нам заниматься Канфу, называются учениками. Они встают на путь ученичества. Но этот путь очень тяжелый. Потому что Канфу это для умных людей. Вот, Канфу это высшая математика, высшая геометрия. Там законы космоса, законы Вселенной работают. То есть в Канфу нужно много думать и работать. Поэтому как бы, очень мало кто, как мой наставник говорит, если бы мы дали объявление. Учим кунг не вставая с дивана. Была бы очередь длинная-длинная, но так как здесь нужно очень много работать, поэтому кунг-фу не, ну, не все готовы посвятить да, свою жизнь, свое э, как, время да, для этого пути. Э, таким образом, у нас есть другие возможности для людей. Это прихожане, которые приходят в храм, которые просто посещают какие-то практики духовного э, направления, либо занимаются йогой, йогическими практиками. Но йога у нас также идет боевая юдха йога, поэтому как бы у нас и в йоге тоже воины. Вы говорите тяжело, тяжело физически или духовно, морально тяжело? Тяжело во всех планах. Почему? Потому что конфу так и переводится. Тяжелый труд во имя высшего человека. Иероглиф гунфу переводится. Во всех аспектах тяжело, потому что человек должен работать над собой. То есть, представьте, очень много привычек человек наживает да, за время своей жизни. От них нужно избавляться, отказываться, потому что все... Ну, например, есть вредные какие-то привычки, да, есть э, привычки, которые человека как бы делают ленивым, да и так далее. А для того, чтобы заниматься кунг нужно бороться и со своей ленью, и с невежеством, бездуховностью. Э, там не каждый день да человек хочет вставать, подниматься, идти, трудиться, делать, делать, делать. А в кунг-фу как бы, есть системы, которые нельзя пропускать даже день, если пропускаешь, то все, ты заново все начинаешь. Поэтому это как плыть против течения. Пока вы гребете, пока вы плывете, только остановили весла. Вас назад місце для побудови храму було обране не випадково. За легендами на цій території знаходилось давнє священне місто Алтин Чаркас та ведичний храм воїнів світла. Наш учитель Скубаєв Володимир іванович, коли шукав місце після приїзду з Лаоса, де будувати храм. Искалось место, и вот учителю было видение, ищи место, окруженное холмами и рекой. Такое место нашли, вот обратите внимание, здесь один холм, там холм, и храм построен на холме, и сзади река Днепр. В этом месте, под землей, нашли древнюю статуэтку воина в маске шлема. Ей несколько тысяч лет, когда при... отдавали на экспертизу, прислали официальное заключение. Состоит из трех металлов, э, один из которых неземного происхождения, Из сплав можно добыть только только в вакууме, за пределами гравитационного поля Земли. И на этом месте забил живой родник. Поэтому по традиции мы здесь проводим омовение. Я сейчас вам покажу, как правильно снимать с себя все негативы. Вот приходите э, к источнику, либо дома, с улицы, да, как бы, чтобы очиститься, как правильно сделать. Вначале правая рука, левая рука от ладони до локтя левая рука это духовный мир тонкое тело человека правая рука это материальный мир также три раза от ладони до локтя затем две ладони это мудрость человека и в конце лицо это ощущение от эмоциональных каких-то э негативных качеств то есть вот то что вы накопили негативное оно все с водой уходит За переказами, саме ці місця безпосередньо пов'язані з нашими легендарними і непереможними предками козаками-характерниками кажуть, тут вони отримували ініціації і посвячення у великі знання, а завдяки ним ставали невразливими і досконалими воїнами. Нині науковці пояснюють цей феномен так: храм знаходиться на місці розлому земної кори, тобто у місці дії торсіонного поля, а воно є надпотужним енергетичним джерелом. Мира управляют не люди, а символы и знаки. Наш учитель говорит, что все знания мира зашифрованы в символике. Поэтому вот не зря мы стоим здесь у символа солнца. Это древний славянский символ, древний ведический символ солнца, который символизировал знания, энергию растущую как наполнение высшей силы. Мы находимся у символа эм, крест, арийский крест. Это соединение земной жизни человека, горизонтальная линия и восхождение человека к Богу. Значит, круг – это бесконечность знаний и разъединение внешнего от внутреннего. Далее вы видите тройную монаду в самом центре креста. Это арийский символ, символ тройной монады, либо индиань, более известная людям. Значит, люди знают распространенный символ индиань – это черное-белое. Но есть более высокие символы по уровню иерархии, значит в единении двух идет порождение новых энергий, новых сил. Например, мужчина- женщина в взаимодействии мужчины и женщины рождается ребенок. В взаимодействии дня и ночи рождается рассвет либо закат. Поэтому в соединении двух начал идет рождение нового начала. Когда учителя спрашивают вообще о религии, какой мы религии, учитель отвечает, православный буддист. То есть учитель по традиции православный, потому что мы живем на православной земле. Но буддизм, потому что конфу. Конфу основана на законах буддийской философии, буддийских знаниях. Но в современном мире буддизм — это не религия, а это образ мысли, образ жизни, то есть это ежедневная работа над собой. Поэтому вот так. Господарі кажуть, храм повсякчас відкритий для всіх, конфу складне мистецтво, та головне мати бажання. Знання отримані в храмі кардинально змінюють стереотипне уявлення про життєві цінності. Люди приходять до цього місця, це місце багатства, в котором можливість є зажечь благоволення, бросити монетку і пожелати себе багатство Но прежде всего духовних, тому що коли человек приходить в храм. ему говоришь, вот пожелай себе богатства, он думает о материальных благах. А наш учитель говорит, погоня за материальным – это погоня за горизонтом. Вы его никогда не догоните. Но с каждым мигом вы будете хотеть больше, больше насыщений и никогда не остановитесь. Поэтому прежде всего нужно заботиться о духовном насыщении. А укрепляя внутренние силы свои, вы будете становиться богатым. Наступного року «Білий лотос» планує запросить на відпочинок всех бажаючих детей у Уже вже Зараз ретельно розробляють програму, оцінюють власні можливості і обіцяють батькам, що після незабутнього відпочинку їхні чада повернуться мудрими воїнами добра. Это будет обучение не просто единоборством, там будет обучение разноплановое. И занятия по йоге, и занятия единоборствами, и акробатика, и какие-то беговые, ну, в зависимости от состояния здоровья, естественно, дисциплинарные, то есть, но все через понимание. То есть мы стараемся детей, как и на Востоке, не как бы заставлять, да, потому что не заставишь, как мячик, если вы будете его удерживать в воде надутый мячик, он все равно захочет и найдет где-то место. А если его проколоть, то он потонет. Так и э, любую, любое понимание. Если к ребенку правильно доносите это, то ребенок наступит момент, и все равно он поймет. Поэтому э, это будет течение притч, каких-то историй, легенд поучительных, то есть и воспитательное, и физическое, и э, отдых. В каждого человека вложены изначально природой какие-то способности. Но не каждый имеет возможность либо решимость их раскрывать. А учитель наш дает возможность каждому ученику. Когда люди приезжают с филиалов на строительство храма, им дается возможность через трудодисциплину попробовать себя в разных профессиях, кто-то строит, научился камень ложить, кто-то научился строить что-то, кто-то красить. Некоторые люди, бывает, раскрывают э, таланты художников, то есть никогда до этого не рисовал, затем им дается возможность, да, вот кисточка в руки, краски, и человек раскрывает в себе множество, множество талантов. За воротами у нас знову зустріла звичайна міська метушня. Але все навколо то здалося абсолютно инакшим. З'явилося відчуття відвідин паралельного світу, і ніби якась частинка вічної мудрості оселилася в душі. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.